Нет, я здесь, например, журнал «Интерпоэзия». Приготовил, да. До перестройки не видели, что такие красивенькие. Сразу были как-то со стороны. Ну, там шумят. Смерть Дидоны. Бросит серп землероб и каменотес Кайло. Почерневшие в азуре из ангелов никого. Спят сопя светила, лишь с берега шлет гора блик. Но в сожженном зрачке ее отражение ложь. Странник нижнего неба, куда ты всегда плывешь, золотой кораблик? Если предок в пещере не изобрел огня, не барахтаться в браке до остального дня. Полоснешь серпом и легко пребываешь холост. Золотой на волне долговое письмо врагу. Землеропли да с каменотесом на берегу собирают хворост. Догори, дорогая, рубиново мерк, не спи. Корабли на воде, словно скифы в пустой степи. Или блохи в руне олимпийским гонивы гневом. Сокрушителям башен не стоило трое труда. Всхлипнет море и вспомнит, кем оно было тогда, затонувшим небом. Парусный светил след, искривляет время коралловый твой скелет. Но на звездном заднике смазан в туман от ветра. Только грунт елисейских раздолий реально тверд. Только знает любовь, кого заманила в порт и кого отвергла. Рука. Вот подходит к вагону один из дядь. Перед ним страна велика, а в руке у дяди ручная кладь, для того ему и рука. Габардиновый клип, деловитый взгляд. Мы и сами к свистку спешим. Я уеду с родными, куда велят, подрасту и стану большим. Полубокс в велюре и плеч ширина, но не вспомню себе на беду очень маленького, стоящего на том перроне в дальнем году. Это Белгород, что ли, Днестровский глядь, невдомек, спеша по часам, что одним из тем, и тем же из этих дядь остаюсь навсегда я сам. Обогну малыша и в купе скорей. Торопях судьбы не пойму, и рука неразлучной клади своей не отдаст опять никому. Рапорт. На Приморской, где кафельные дома, уверяли, что Игорь сошел с ума, что мозги, мол, высохли на корню, и внезапно Игорь понес хуйню. О пришельцах, которые среди нас для гипноза газом туманит глаз, сами ящеры по природе. И его родня увезла в село. Я и видел его только раз всего. Он тогда был нормальный вроде. Увезли и ладушки, снят вопрос. Но хуйня, которую Игорь нес, все сочилось исподволь, из села. Вот ведь, блядь, не кстати судьба свела. Не моя ли в этом, милорд, вина? Хоть и крепок газ, но иным видна вдоль хребта пила и трезубец на хвосте. Шизофреники наравне со шпионами. Как бы не обо мне на Приморской бубнил безумец. Я вину, милорд, искуплю свою. Я до блеска вычищу чешую и в нефритовой, и в броне нефритовой добровей выйду в сумерки с бритвой на их бродвее. У кого реле развело в груди, на любого паяльник найдем поди, только газу погуще дайте. Если надо, пешком до села дойду. Им не снилось даже, в каком аду навсегда поселил их Данте. Не над ними ли мы поглумились в сласть? Всю советскую им отмеряли власть. Хоть ослаб каркас, но фундамент тверд. Этот Игорь в графе у меня, милорд. Чтоб не в топке урановым пнем гореть, мы хуйни от него не услышим впредь.
некролог ему мелкой версткой. С остальными справимся к январю. Я ведь знаю, милорд, о чем говорю. Я давно живу на Приморской. Звезды горошком, и в нашей долине житель старается на мандолине. Искренним дисконтом в полночь поет. Кошка подтянет, заводит койот. Мы нашей жизнью в долине довольны. Правда, что жить в ней слегка подневольны. Бог нас не спрашивал, сам не рожал. Сел к монитору и кнопку нажал. Если бы не было этой долины, я бы руки не просил у Полины, чья согласится на свадьбу рука в месте, которого нету пока. И без того я, пеняя на Бога, преувеличил с Полиной немного, так как ответить взаимностью мне все же, согласна она, не вполне. Житель со струнным устройством, кого ты дразнишь, аж в течку впадают койоты, весь этот в крапинку купол не наш. Нету Полины, и радость мираж. Плохо нам все-таки в тесной долине. Как же мы, бедные, жили до ныне, шершень в штанах, в камыше упыри, все это музыка. Экспликация. И правда, ну как он ходил по воде, которой мы в мире не видим нигде? Загадка глухих, незапамятных дней. Вода, что мы помним сегодня о ней? Она состояла сама из стекла. Но если сосуд разбивали, текла с ненастьем, с извилистым устьем, она была ртутью. А как он спустился в пространство с креста, которое просто пустые места? Какому зиянию выпала честь? Пустое порожнему чем предпочесть? Наверное, плоскость, свисавшая вниз, в надежде на горизонтальность абсцисс и на ординат постоянства. Я так себе мыслю пространство. Но вот что уж точно уму невдомек. Он в небо вознесся, как серный дымок. Я, кажется, понял, какая вода. Но что за нелепое небо тогда? Считали, что купол висел голубой, но здесь, я, сынок, солидарен с тобой. Хоть гвоздь волокно пробивает, но неба потом не бывает. Так камень дитя перед самым концом беседовал с камнем отцом. Леш, больше в микрофон, ладно? Про кота. Мы сбились вокруг полевого котла, его опрокинутой бездны, где черное небо сгорело дотла, и звезды ему неизвестны. Нам было вдомек, что отныне одни, что порознь дороги опасны, и если горели на трассе огни, то слабо и скоро погасли. И каждый, задумавшись, кто он такой, себе наваждением казался. В попытке проверки трусливой рукой обугленной ночи касался. Один размечтался, что видел кота, хвостатую выдумку божью, но, будучи спрошенным где и когда, заплакал над собственной ложью. Мы спели бы вместе, но все голоса снесло изнурительным кашлем. Такая случилась у нас полоса, ни слова, ни голоса каждому. И кто-то напомнил в припадке стыда соседям по угольной луже, что так оно с нами случалось всегда, и впредь повторится не хуже. Сначала в потемках дурак о своем коте заведет ахинею, а после мы общую песню споем и снова не справимся с нею. И последнее по-английски. August. Apples went brown and sizzled on the ground. The instant they touched it, and the vain promise of autumn stayed just that. The August was interminable, and the wet was blunt. A month at best, he said, and that was not a promise. So we farmed the ailing dog out to the in-laws and just left him there. The dog was nothing much,
a foundling from some shelter in Ann Arbor, yet he served our marriage as a mascot, and we dreaded to watch him die. I visited the in-laws on my way back from the Big Apple. He was all but gone already, and his final night on this earth we spent in the same bed under the stars out on a creaky porch, under a constant drumbeat of the apples hitting the ground in my wife's father's orchard. He was a tremble entering the vast terrain of nowhere. It was so damn hot. Our bedroom was facing the Iwo Jima Memorial, where we used to walk him while in better health. There on a bench I tried to calm her down. There I consoled us both as best I could while filing for divorce, a month at best. The month was August, which was on its last allowance for